Ну, по машинке не знаю, тут затянул шланг сильнее, чтобы оно это не капало. Что сделать? Ну, затянул шланг, Ага. подтянул эту гайку. Угу. Хотя что-то оно все равно не держит. Тут с краном проблемы, наверное, а не с шлангом. Ага. Сейчас попробую. Ну, вот это что? Ну, тут в комплекте был шланг. Так, а куда его? Ну, пусть будет у вас. Посмотрим, посмотрю, что тут с этим. Со стиралкой непонятно. Ага, попробую еще разобрать его. На краник тоже менять этот со стиралкой, он течет. Что там менять надо? Ну, вот этот, который для стиралки кран. Он течет, да, когда открываете, начинает капать. Вы сначала, наверное, включаете машинку, потом кран открываете, чтобы давление не было меньше. Не, ну я потом потом закручу, так мне сказали, чтобы там, когда стираю, откручу, ну сюда же его, чтобы вода потекла. Потом кончается, стирать, закручиваю. Значит, 700. 600. Сейчас чек найду. Разберемся. Ой, не туда кручу. Тут еще получается 900. Там 750 и плюс 150, да? Угу. 900. Там еще... Не сломался сейчас. Может лопнуть там. Лучше его прогреть на всякий случай. Опять дым стоит, колдун, торфяники горят. А? Опять дым стоит. Торфяники там где-то горят. Ну да, я слышал, да, что. Это было невозможно сейчас. Днем ночью ничего, а сейчас опять. Попробую. Пойдет, не пойдет. О, пошел. Вроде бы все нормально. Бывает, что лопается прям сразу. И резьба там остается. Так. Чем-нибудь. Опа.
Угу. Мусор трохи. Трохи є. Так. Угу. Чем бы таким вот почистить? Не знаю, блин. Это щетка была зубная для этих дел. Где я ее дел? Не знаю. Сейчас так попробую. Все четко. Есть. Угу. Все сухо, все сухо. Здесь все сухо. Все. Готово. Так, ну все, я